Поговорим о проблемах, которые могут у вас возникнуть даже с хорошим тренажером, да, который не является бракованным, все отлично. И будем пытаться их решить. Сейчас я иду, я не знаю, слышно или нет, но есть явный люфт в средней части и в задней. Чтобы этого не было, необходимо сделать ряд манипуляций. То есть, какие бывают вообще проблемы? Может стукаться вот эта часть, где у нас затягивается крепление. Он может биться об пол. Очень хорошо чувствуется это на плитке, на ламинате. Я пока этого не ощущаю. И я ощущаю, как задняя часть приподнимается. То есть это вторая проблема. Если у вас есть дребезжание сзади или посередине, то здесь можно найти такие ножки. Если удается их прокрутить вот в таком положении, значит, у вас неровный пол. И стоит их крутить до тех пор, пока ножка не упрется и не выровняет наш тренажер. Сейчас я уже крутить не могу. И то же самое с этой стороны. Может так получиться, что пол еще неровный у нас по горизонтали получается. Вот так я имею в виду. Соответственно, тоже можно решить эту проблему. Еще частый шум бывает вот здесь. Видно, что очень маленькое расстояние до пола. Если вы будете бежать на 9-10 км в час и держаться за поручень, он будет биться об пол. Это будет видно на плитке, например. Ну, как видно, может быть, со временем, так и звук ощутимый. Чтобы решить эту проблему, необходимо, во-первых, хорошо зажать с помощью ключа болт, чтобы не люфтило. Во-вторых, лучше всего будет подложить коврик. Вот так выглядит обычный коврик. Можно полностью его прям подложить под весь тренажер. Но смотрите, чтобы у вас по ширине он полностью доходил вплоть до вот этого крепления. И еще один момент, откуда может идти шум. Эти колесики при хороших скоростях, когда опять же 8, 9, 10 километров вы бежите и существенная вибрация идет, они могут стучать. Опять же решается подкладыванием под вот эту щель либо резинового коврика, сложного, ну, в пару раз, либо поролонового, как я показывал ранее, и проблема уходит.